Приветствую вас, дорогие мои братья и сестры в Господе. И я рада вновь вам сегодня послужить. Я верю, что все то, что вы смотрите, это приносит вам большое назидание. А самое главное, я верю и в то, что вы все стараетесь исполнять. Почему? Потому что вся Библия, она пропитана принципами, нормами, которые нам необходимо исполнять. Поэтому пусть Господь вас благословит и на это сегодняшнее слово даст вам понимание, даст вам мудрости и, самое главное, даст вам желание все это исполнить. И сегодня мы поговорим несколько на необычную тему. Она не столько необычная для церквей и сестер, но сегодня мы углубимся в тему благочестивой жены. Несколько. Я просто увидела в этом проблему в том плане, что, дорогие мои, за 20 лет моего служения только два мужчины попросили меня молиться о своей жене. Но женщины просят об этом постоянно. И те, которые посещают нашу церковь, и те, которые не посещают нашу церковь и просто получают консультацию от меня по телефону, все, почти все без исключения, просят молиться о том, чтобы муж был спасен. Но, к сожалению, молитвы много, но, к сожалению, плода не так много. И почему? Об этом знает Господь. И, возможно, и вы увидите, почему мужья спасаются и в малых количествах спасаются сегодня, прослушав это слово. И я, наверное, начну опять серию проповедей. Я не думаю, что будет их очень много, но одна или две, может быть, даже три будет проповеди на тему «Приобретаемый без слов». Конечно, речь пойдет о том, как приобретать мужа. Ну и не только как приобретать мужа. Если он приобретается без слов, тогда, наверное, мы будем больше разговаривать о наших действиях, о нашем характере, о нашем отношении к мужьям. Ну и, конечно, что об этом говорит Слово, что об этом говорит Библия. И очень часто женщины молятся не только даже за спасение своих мужей, но и молятся за их изменение. Но большого плода, как я уже сказала, очень часто эта женщина не видит в своей жизни. Она молится, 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 и как будто бы Бог ее не слышит. Слышит, конечно, но Бог совершенно двигается в другом направлении. Конечно, на самом деле, где глава в семье мужчина, но над мужчиной глава Господь. И очень много Бог проговаривает мужчине по отношению к тому, как вести семью, как вести себя, как вести детей, ну, духовно, физически, эмоционально, душевно. Библия об этом пишет. Другой вопрос, что мужчины почти Библию не читают и не размышляют, и не вникают даже, как ему вести. Каждый мужчина, создавший семью, он вообще думает, что он идеальный, он совершенный. Ну, возможно, есть у него там какие-то небольшие недочеты, а в основном он нормальный. Это мужчины так думают, братья так думают. И он не считает нужным ни исправлять себя, ни меняться. И если уж Бог назвал его, так сказать, главой, то он вообще думает, что все, что он делает, все правильно. Жена должна закрыть свой рот, постоянно молчать, побольше бы делала и поменьше молчала. Ну а если бы, наверное, мужчины присутствовали при создании Евы, то они бы вообще Богу сказали: Бог, рот ей залепи, а рук побольше, чтобы все успевала делать, все то, что я прошу и все, что я желаю. Ну а рот, ну, залепи, чтобы она не разговаривала. Ну это, конечно, шутка, это так
я маленько утрирую для того, чтобы вам было понятно, да, какова позиция мужчин внутри. Почему? Потому что мы все разные. Женщины и мужчины, конечно, все разное. И не только пол, но и характеры разные, отношения к жизни и к семье разные. И поэтому Бог нас создал разными, и поэтому, конечно, всегда будут какие-то разногласия, недомолвки и непонимание, непонимание. Что же хочет женщина в браке? Конечно, она хочет счастья. А что значит для нее счастье? Для нее счастье – уютный дом, здоровые дети, успешный муж, время для развлечений, никаких проблем с деньгами, совместный отдых и развлечения. Это вот так коротко все то, что желает женщина. Но мужчины, для них счастье в семье состоит совершенно в другом. Да, какие-то сферы перекликаются с женскими, но далеко не все. Все эти вещи, конечно, важны, но самое главное для женщины – это любовь ее мужа. И без его любви эта женщина становится пустой. Без его любви эта женщина становится как раковина. Вот видели, может быть, кто-то видели раковину, да, что есть вот раковина, а там внутри есть жизнь. Ну, там, я не знаю, улитка там или какое-то морское такое вот, морская какая-то жизнь там, да. И вот она живет. Ну, допустим, это улитка, да, вот улитка, она там живет в этой раковине. Там ее дом, она там внутри живет. Но когда нету любви мужчины, вот эта ракушка становится пустой. Женщина становится пустой. И вообще я вам скажу, дорогие братья, если вы нас сегодня слушаете, вы знаете, что женщина – это поле. Ее чрево – поле. А мужчина – это семя, это носитель семени. Во-первых, он носитель семени человеческого. От этого семени происходит человек. И семя другое он носит. Семя любви, семя доброты. Это тоже у мужчины. Я понимаю, что сейчас многие, возможно, братья со мной не согласятся, но это так, дорогие мои. И обратите внимание, вот что вы сеете в свою жену, то вы получаете. Если вы сеете маленькую семечку, вы получите маленького ребеночка. Но посеяли вы семечку совсем микроскопическую, а она вам через 9 месяцев вернет 3 килограмма живого веса, человечка маленького. То же самое работает и духовно, и душевно. Если вы сеете в нее любовь, она вам вернет любовь во много крат. Но если вы сеете в нее равнодушие, жестокость, дорогие братья, она вам вернет и равнодушие, и жестокость в 7 раз. Женщина так плодоносит. Это неправильно, это нехорошо, это братьям и мужчинам не нравится, это понятно. Но семя, посеянное вами, дорогие братья, этот принцип, духовный принцип, не нужно преподносить женщине как какое-то неправильное или что-то ненужное. Она так устроена. Это плохие вещи. Жестокость, крик женский, равнодушие ее. Это плохо, это правда. Но посеяли туда это вы. И если у вас есть претензии к женщине, прежде обратитесь с этой претензией к Богу. Почему? Потому что Бог так создал. Женщину, все, что ты в нее, мужчина, посеешь, то ты потом и пожнешь. Поэтому, дорогие братья, если вы хотите от своих жен получать только любовь, заботу, понимание и уважение, пожалуйста, начните этим ее засевать. Как только это начнет плодоносить, она вам выдаст в 7 раз. В 7 раз больше она вас будет уважать, больше будет любить, больше будет в 7 раз понимать. Ну, соответственно, и вы
от этого будете счастливы. Но сегодня мы все-таки поговорим, как же приобретается мужчина. Из-за незнания законов супружества и отношений возникает множество ненужных проблем, которые, наоборот, только не ведут к счастью, а ведут, наоборот, к несчастью. И если ваш муж не любит, вы, вероятно, делаете что-то такое, что охлаждает его любовь. Почему? Потому что когда-то он вас полюбил, когда-то он вас выбрал и даже позвал замуж. Ну, некоторые и не зовут замуж, иногда женщина бывает инициатором, к сожалению, большому. Но, тем не менее, все равно мужчина согласен был с ней жить. Но проходит время, и по какой-то причине его любовь охладела. А в некоторых случаях эта любовь даже может умереть. Может быть, из-за того, что вы как-то изменились, дорогие сестры, и, может быть, вы изменились в худшую сторону, а не в лучшую. Почему? Потому что, когда-то он полюбил, а сегодня разлюбил, возможно. Значит, есть для этого причина. Но многие люди думают, женщины думают, вот он станет верующим, вот он станет в церковь ходить, и все изменится. Но, к сожалению, к большому, ни муж не меняется, и в церковь не идет. А если даже пришел он в церковь, там по ряду причин, по молитвам, Господь призвал, Дух Святой проработал, провел свою работу, то, к сожалению, муж почему-то в семье все равно не меняется. Почему? И давайте мы посмотрим с самого начала. Откуда была взята Ева? Она была взята из ребра мужчины. Значит, соответственно, каждая женщина, она часть мужчины. Соответственно, каждая женщина была взята из ребра. А что делает ребро в теле мужчины? Ребро, оно закрывает его сердце. И поэтому и предназначение женщины, дорогие мои, это закрывать сердце мужчины. В физическом плане, понятно, там у него закрывают его ребра, а в духовном плане и в душевном плане это должна делать женщина. Когда ее муж или ее сыновья, они благословение, они занимают высокое положение, когда они состоялись в жизни, это приносит женщине счастье и радость. И давайте мы с вами откроем притчи, 14 глава, и я прочитаю 1 стих. «Мудрая жена устроит дом свой, а глупая разрушит его своими руками». Конечно, здесь речь не идет о том, чтобы строить дом в физическом плане, строить фундамент, строить стены, крышу. Нет, это не для нас. Почему? Потому что нас Бог не наградил той физической силой, которая есть у мужчин. И все эти работы строительные, конечно, могут делать только мужчины. И слава Богу за них, дорогие мои. Если бы не было на земле мужчин, мы бы с вами жили в очень и очень ограниченных жилищах. Шалаш как минимум, но может быть что-то еще чуть-чуть получше. Но многоэтажных домов, строений, больших, красивых, то, скорее всего, бы на земле не было. Это нам не дано, женщинам. Но женщина, как я уже сказала, она является душевным и духовным строителем своего дома. И раз в притчах написано, что есть мудрые жены, а есть глупые жены, то кому отнесете себя вы? Конечно, каждая женщина в своих глазах, она думает, что она нормальная, она мудрая, она разумная, все хорошо с ней. Но давайте мы это посмотрим. А так ли это на самом деле?
И Ефесянам 5 глава, 31 стих написано так. «Поэтому оставит человек отца своего и мать, и прилепится к жене своей, и будут двое одна плоть». Вот здесь я хотела бы обратить ваше внимание, что, драгоценные братья, муж прилепляется к жене. Но мы сегодня не об этом. Почему? Потому что, во-первых, так говорит слово. Но здесь Бог, в Ефесянам Павел говорит об единстве, что мужчина и женщина становятся одним целым, становятся одной плотью. И очень часто нам кажется, что я хорошая, а мой муж не очень. Но Бог говорит, нет, вы одинаковы. Он говорит, вы одна плоть. Вот смотрите, вот мое тело. И если вы заглянете мне в глаза, вы увидите два одинаковых глаза даже по цвету. Если вы посмотрите на мои руки, посмотрите, они абсолютно одинаковые. Бог не дал мне одну руку с более длинными пальцами или саму руку длинную, а другую руку короче. Нет, Бог отдает одинаково. Конечно, если дьявол вмешался, то может быть рука одна длиннее, другая короче, да. Пальцы могут быть, да, но это вмешательство дьявола, это уже прям проблема. Но это никак не Бог. А Бог в основном, Он тело дает полноценное. То есть это 2 ноги, 2 руки. Есть у нас внутренние органы, да, где по 2, например, 2 почки, 2 глаза, 2 уха. И моя правая половина, в принципе, соответствует левой. То есть вот в этом я состою, в этом есть полнота. Даже мы с вами знаем, когда у человека, например, нет руки или ноги, то это уже это человек, но все равно уже нету той полноты, которая была предопределена Богом. Также и с человеком. В семье, простите, муж с женой – это одно целое. Посмотри на своего мужа и увидь там себя. Как это? То есть если муж слишком проблемный, дорогая моя сестра в Господе, загляни в себя. Скорее всего, ты тоже очень проблемная. Тебе, возможно, не видно, но заглянем в зеркало – это Слово Божие. То же самое я обращаюсь сейчас к братьям. Дорогой мой брат, если ты думаешь, что жена твоя, она не соответствует тебе, и, возможно, Бог что-то перепутал. Не Бог это, возможно быть, ты перепутал что-то, не просил, не молился. И ты думаешь, что нет, с такой женой жить невозможно, что-то с ней не то. Нет, дорогой мой брат, загляни в себя. В тебе, значит, есть те проблемы, что ты где-то глуп и делаешь не те вещи, которые делать необходимо. Как правило, я уже сказала, что женщина – это поле, поэтому что туда сеешь, то ты будешь пожинать. Поэтому загляни не в плод, что происходит с твоей женой и что она тебе выдает, а загляни в семя. Загляни в свои уста, что ты ей говоришь, как ты ее любишь, как ты заботишься о ней. Но это несколько другая тема. Но что же происходит дома? Очень часто женщина, желая изменить своего мужа, она постоянно его учит. Она постоянно пытается его поменять дома. Это надо делать, это не надо делать. Вот ты должен так сидеть, это не смотри в телевизоре, вот это надо смотреть, это кино не смотри, друзей домой не приводи. С детьми нужно вот так с детьми нельзя. Но это не Божий план, дорогие мои. Это не Божий план, чтобы женщина учила мужа. Но есть правило, как можно привести мужа, детей к Богу. И по плоти, на самом деле, дорогие сестры, ничего не получится. И вы, наверное, сами уже многие убедились в этом. Что-то делаешь, пытаешься, но ничего не происходит. Почему? Потому что Дух Святой с вами и не прицепится, если вы по плоти будете изменять своего мужа. Вот. Первое, конечно, это должно быть у вас откровение от Духа Святого. У нас с вами должно быть очень хорошее тесное сотрудничество с Духом Святым, чтобы знать и понимать, а как же Дух Святой будет работать с вашим мужем, где он будет вам помогать,
А где Дух Святой даже не прилепится к вам, дорогие сестры. Он не пойдет этим путем, он не пойдет этой дорогой. То есть вот то, что я говорила. Если вы начинаете учить своего мужа, как ему себя вести, а где бы там ни было, дома, на работе или где-то, то он зачастую не меняется и даже не прислушивается. Но вы можете сказать, и что же я должна тогда все это терпеть и молчать? Нет. Но как это преподносить, мы с вами поговорим, несколько чуть позже. Почему? Потому что 1 Тимофея, 2 глава, 12 стих говорит так. «А учить жене не позволяю». Это Павел говорит в Тимофею. Учить жене не позволяю. Не властвовать над мужем, но быть в безмолвии. И что же тогда? Что же это вообще дома рот не разевать? Нет, это невозможно. Все равно женщина достаточно многословное существо. Конечно, она будет разговаривать и будет с мужем разговаривать. Я вам скажу больше, если мужчина, который разговаривает, он же не берет жену себе немую. Соответствующие проблемы берут мужчины. Если мужчина сам сходит с немотой, он, конечно, может себе подобную женщину взять. Но и даже в этих случаях они учатся специальному языку. Вы знаете, да, на пальцах разговаривают. Значит, разговор нужен, значит, общение, конечно, немаловажно. Тогда почему же Павел так говорит? Учить жене не позволяю. Здесь имеется в виду не вообще разговаривать, а именно учить. То есть указывать мужчине, что ему надо делать, он говорит, не позволяю. Но это не касается, очень часто братья используют это местописание для того, чтобы говорить, что женщина в церкви проповедовать не должна. Нет, дорогие братья, это не об этом. Дело в том, что здесь касается конкретно жене. Учить не позволяю. И если вы сейчас меня смотрите, то, пожалуйста, не приткнитесь. Я вам не жена. Я вам не жена. Поэтому это запрет не для меня и не для тех женщин, которые проповедуют в церкви. Это запрет касается конкретно жены. И вот мне обращение тоже здесь. У меня есть муж, и мы с ним прожили в браке уже 33 года. И вот именно по отношению к нему это местописание и ко мне, оно будет иметь место. То есть учить своего мужа я тоже не имею права, мне непозволительно в этом местописании. Ну, а учить других братьев Бог мне пока не запретил. Поэтому многие не понимают, о чем здесь идет речь. Но здесь речь именно идет об этом, что только жене непозволительно учить мужа. А свидетельствовать о Христе, нести благую весть, молиться, проповедовать, учить детей – это все позволительно. Но почему же все-таки Бог не позволяет женщине учить мужа? Во-первых, есть иерархия. Она есть у бесов, и есть в семье, и есть у Бога. И Бог эту иерархию поставил так. Сначала Бог, потом муж, который подчиняется Богу, и потом жена, которая должна быть послушна мужу. И поэтому Бог, Он будет следовать именно этой иерархии. И никак другой. Если вы дома властвуете над мужем, если вы командуете им, если манипулируете и учите, дорогая моя сестра, Бог в этом случае не обещал, что Он будет менять твоего мужа и приведет его к себе. Это такой лживый путь, который использует дьявол, который, возможно, вы видели пример в своей семье, но он не работает. Вы можете годами ходить, вы можете 40 лет ходить вокруг этой горы, неверующий муж, как мы в прошлый раз с вами, да, помните, да, холм, обрезание, Галгал. Вы можете вокруг этого Галгала ходить 40 лет, 60 лет, но ничего не изменится. В землю обетованную вы не придете с таким отношением. То есть если вы будете учить мужа своего.
тут не придете. И Бог не обещает, что вы вообще когда-то туда придете. Бог обещает, что если вы встанете в правильное положение перед мужем, перед Богом и перед мужем, только тогда начнутся изменения в муже, и тогда начнется, Дух Святой начнет приводить его к Богу. Почему? Потому что привести человека к Богу – это не входит в призвание человека, это входит в призвание Духа Святого. Но давайте посмотрим, вот как это, почему нельзя учить мужа. Ну, давайте я вам приведу пример на организации. Вот вы работаете в какой-то организации. Разве вы идете директору, начальнику, указываете, как ему вести организацию? Нет. Вы можете видеть недостатки у директора? Да. Вы можете видеть недостатки его руководства? Да. Вы можете видеть недостаток организации? Да. Но вы пойдете к директору указывать ему, как исправлять эти недостатки? Я думаю, что нет. Если вы не хотите потерять работу, вы это делать не будете. В лучшем случае, если вы верующий человек, в лучшем случае вы помолитесь. Правда? То же самое и здесь, дорогие мои. В каждой семье есть руководитель, есть начальник, есть директор, есть глава. Это муж. И поэтому даже если вы видите все недостатки, все проблемы вашей семьи, поверьте, он не будет воспринимать вас. Так же, как директор. Идет к нему подчиненный, указывает ему на какие-то ошибки, он его слушать даже не будет. Почему? Потому что директор, тот, который не тряпка, директор, тот, который не малодушествует, он обычно не будет слушать подчиненного. Но очень часто еще, знаете, бывает так, что подчиненный не до конца понимает. Вот скажу такую вещь, вот я как пастор, да, мне многие люди, которые только недавно уверовали, начинают сбрасывать мне какие-то вещи. Дорогие мои, есть вещи, которые мне нравятся, я рада, что вы это делаете. Но очень часто бывает сбрасывают какие-то проповеди, например, и рекомендуют, так сказать, мне посмотреть. Я начинаю смотреть, и я начинаю понимать, что человека сбросил мне проповедь. Она хорошая может быть, замечательная может быть, но она для первого класса. Я проходила эти вещи лет 10 назад, а то и больше. И я реально понимаю, что Бог пытается научить конкретно этого человека тем изменениям, в которых он нуждается. Но человек смотрит, его это касается, он это что-то принимает. И думает, что мне, пастору, тоже это необходимо. Дорогие мои братья и сестры, все то, что мне необходимо в духовном плане, что-то я уже многие вещи знаю и посмотрела, а то, что я еще чему не научена, поверьте, у меня есть Дух Святой. Он меня обязательно направит туда, куда надо. Это во-первых. Ну и во-вторых, у меня есть епископ, у меня есть наставник, который нас тоже ведет и который тоже рекомендует нам, пасторам, где мы должны двигаться и кого смотреть, а кого нет. Поэтому вот учтите это. Я, например, очень хорошо понимаю мужей, которые ведут семью, которым Бог поручил семью, а жена пытается вставлять то палки в колеса, то свои какие-то учения, то свои какие-то, иногда даже не понимая, что это неправильно. И выглядит несколько, конечно, это смешно. Если лидер слабохарактерный, он будет всех слушать и делать все то, что они ему советуют. Поэтому, когда ты начинаешь мужа учить, подсознательно он будет всему противиться. Поэтому Бог предупредил через апостола Павла: жена, молчи. Вот религиозный дух, он будет все говорить наоборот. Он будет говорить: иди мужу скажи, иди его меняй, иди делай то, иди другое. А Бог, он наоборот говорит: помолчи. Тем более, дорогая сестра, если ты видишь, что нету плода от твоих учений, от твоих разговоров, от твоих лекций,
от твоих криков даже иногда. Когда мы ссоримся, мы же кричим. Но перестань это делать. Перестань это делать. Как мне один верующий сказал, уронил кружку у меня в доме, разбил ее, и меня спрашивает: ты почему не кричишь на меня? Я ему отвечаю: а если я сейчас на тебя покричу, кружка станет целая? Он говорит: нет. Я говорю: ну а что тогда я буду делать бесполезное действие? Бесполезное действие. Она все равно не соберется на полу и не будет целой. Даже если мы соберем все эти осколки, склеим ее, она все равно уже целой не будет. Ей невозможно будет пользоваться. Она будет где-то все равно течь. Так и здесь, дорогие сестры, если вы видите, что это не приносит, какое-то ваше учение не приносит плода, да выбросьте его уже в мусорку, как разбитую кружку, и купите что-то новое. Не то, что купите, а возьмите у Господа что-то новое, какой-то новый принцип. А как, Господь, я должна делать, чтобы наконец-то мой муж пришел ко Христу и начал меняться? Но у Бога все да наоборот. Как привести к Богу? И Бог говорит: чистым, богобоязненным житием. И давайте мы это с вами прочитаем. 1 Петра, 3 глава, с 1 по 4 стих я прочитаю. «Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, образом жизни, жен своих без слова приобретаемы были, когда увидят вашу чистую богобоязненную жизнь. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенное сердце человек в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом». Драгоценно пред Богом не только, дорогие мои, эти вещи, это же драгоценно и перед мужем. И вот здесь вот мы конкретно видим, чем приобретается муж. Он приобретается, вот смотрите, которые не покоряются, мужья, которые не покоряются Богу, они без слов, без учений, без криков, без скандалов, без лекций, без семинаров, они приобретаются образом жизни жены. Так вот, что нам тогда, дорогие, надо менять? Нашу жизнь, образ нашей жизни. И давайте мы несколько об этом поговорим. Муж не приобретается женой через учение жены, через наставление, даже через красивую одежду, через красивую прическу, через манипулирование, через ревность, через угрозами о разводе. Через это он не приобретается. И слово здесь даже говорит, что даже через красивую одежду и через красивую прическу. Разве этого не нужно? Это нужно. Но он приобретется, дорогие мои, больше для ночи, но не приобретется для Христа. И Петр же говорит, что мужья не покоряются, но только покорятся Богу, не жене, Богу покорятся через твою жизнь, через твой образ жизни. Ну каким же тогда путем следует идти жене, чтобы он наконец-то уверовал? Первое – это образ жизни жены, чистый, богобоязненный, как мы уже сказали. Второе в этом писании я вижу пункт, как еще можно приобрести сокровенное сердце жены. И третье – кроткого и молчаливого духа. И вот эти все сферы, они должны быть использованы в нашей жизни ежедневно, но только там, где они необходимы. Как это быть кротким и молчаливым духом, сокровенным сердцем и вести образ чистый и богобоязненный. И давайте мы с вами прочитаем притчи, 31 глава, с 10 я прочитаю по 31 стих. Если у вас есть Библия, пожалуйста, следите. И мы прочитаем это большое местописание, что такое благочестивая жена. Почему? Потому что на самом деле каждый мужчина, дорогие сестры, каждый мужчина хочет в своей жизни видеть именно такую благочестивую жену. Каждый мужчина ее ищет. Ну,
не все, к сожалению, находят. Почему мужчине такая жена не дается, мы поговорим как-нибудь попозже, в следующих проповедях. Не сегодня, но тем не менее, каждый желает вот такую жену по ряду причин. Почему? Потому что по факту это почти совершенная идеальная женщина. И мы не можем быть идеальными, совершенными, но мы можем к этому стремиться. И я прочитаю 31 глава притчи, как я уже сказала, с 10 по 31. Возможно, вы все, дорогие мои, уже читали это местописание, но сегодня мы разберем с вами только один пункт. Кто найдет добродетельную жену, цена ее выше жемчугов. Уверена в ней сердце мужей, и он не останется без прибытка. Она воздаст ему добром, а не злом во все дни жизни своей. Добывает шерсть и лен, и с охотой работает своими руками. Она, как купеческие корабли, издалека добывает хлеб свой. Она встает еще ночью, раздает пищу в доме своем и урочная служанкам своим. Задумает она о поле и приобретает его. От плодов рук своих насаждает виноградник. Припоясывает силой чресла свои и укрепляет мышцы свои. Она чувствует, что занять ее хорошо, и светильник ее не гаснет и ночью. Подтягивает руки свои к прялке, протягивает руки свои к прялке, и персты ее берутся за веретено. Длань свою она открывает бедному, и руку свою подает нуждающемуся. Не боится стужи для семьи своей, потому что вся ее семья одета в двойные одежды. Она делает себе ковры, весон и пурпур одежды ее. Муж ее известен у ворот, когда сидит со старейшинами земли. Она делает покрывало и продает, и пояса доставляет купцам финикийским. Крепость и красота одежда ее, и весело смотрит она в будущее. Уста свои открывает с мудростью, и кроткое наставление на языке ее. Она наблюдает за хозяйством в доме своем и не ест хлеб праздности. Встают дети, и ублажает ее муж, и хвалит ее. Много было жен добродетельных, но ты превзошла всех их. Миловидность обманчива, красота суетна, но жена, боящаяся Господа, достойна хвалы. Дайте ей от плода рук ее, и да прославит ее у ворот дела ее. Вот такое большое местописание мы с вами прочитали, но мы сегодня разберем только один пункт с вами. Почему? Потому что он очень и очень большой. Но сначала мы посмотрим 10 стих. Я начну с этого. «Кто найдет добродетельную жену, цена ее выше жемчугов». Очень тяжело найти такую женщину, как я уже сказала, но все-таки можно такую найти. И как же нам, женщинам, понять, какими же мы должны быть? Какой же должен быть мой образ? Чистый, богобоязненный, сокровенный, кроткого, молчаливого духа. И конкретно в этой главе мать Соломона, она перечисляет своему сыну, это была Версавия, мать Соломона Версавия, перечисляет своему сыну Соломону, кого ему нужно искать. И первый пункт – это отношение к мужу. И написано это: «Уверена в ней сердце мужа ее, и он не останется без прибытка. Она воздает ее добром, а не злом во все дни жизни своей». И как мы уже говорили, что первое – это должно быть правильное, ваше отношение к мужу должно быть правильное. Не к детям, к детям это другая ниша, не к работе, не к родителям. Это совершенно другие слои, Но ваше отношение должно быть конкретно к вашему мужу. Муж должен быть уверен в своей жене, ему должно быть спокойно в его сердце. Помните, мы говорили, что из ребра женщина взята. Поэтому что для этого нужно? Нужно понимать его духовные потребности, его талант, радоваться его победам, сочувствовать ему в трудностях, быть для него источником мира, утешения, моральной поддержки, дружеских отношений. Но что происходит на самом деле? Очень часто мы увлечены собой, своим внешним видом, мы увлечены детьми. И у нас нет сочувствия к мужу, нет понимания и нет проницательности к мужским нуждам.
Но за каждым великим женщинам, а ведь каждая женщина хочет, чтобы муж ее был великий. Но за каждым великим женщином стоит не менее великая женщина. Вот поэтому посмотри на своего мужа и посмотри, насколько великий он, настолько и великая ты. Если он не великий, значит, с тобой тоже есть проблемы. И с чем же связано сердце мужчины? Сердце связано с его чувствами, с его мышлением, с его восприятием мира, с его принятием самого себя. Если ты не начнешь меняться вот в этих сферах, поддерживая его и помогая ему, и уважая его, он, дорогие мои, никогда не изменится. Поэтому и написано в притчах, что глупая, она все разрушит. И мы должны понимать, конечно, что мужчины и женщины очень сильно отличаются друг от друга, да, поэтому все то, что приносит нам какое-то удовлетворение жизненное, дорогие мои, это не значит, что это работает для мужчин. Нет, для него работают совершенно другие правила. И поэтому, конечно, по причине вот этого непонимания, да, мы и делаем эти ошибки, мы и делаем эти вещи, которые вообще для мужа не работают. И, конечно, одно из правил, которое необходимо для мужа, это принимать его таким, какой он есть, без каких-либо изменений. Я, наверное, сейчас переверну в вашем сознании эту страницу, но тем не менее вы подумайте, ох, насколько это сложно принимать его таким, какой он есть. Конечно, его поведение могло бы быть лучше и должно быть лучше, я вам скажу. Но менять это поведение – это не ваша ответственность. Это Бог на вас, женщины и сестры, не возлагает. Принятие не означает терпеть его или не имеет никакого отношения к покорности, дорогие мои. Вы можете не одобрять его дела, его идеи, его жизнь, его поступки, его интересы. Принимая его, вы принимаете его право быть самим собой. То есть со многими вещами вы можете не соглашаться, но изменить эти вещи вы тоже не в состоянии, дорогие сестры. Поэтому даже не трудитесь, это не работает. Ну что же такое принятие? Принятие – это счастливое состояние ума, когда вы понимаете, что ваша обязанность не в том, чтобы переделывать его. Как-то один пастор, мой знакомый, меня спросил про моего мужа. Ну, он давно его знает и знает, какой он был раньше, мой муж, и какой он сегодня. Это небо и земля, я вам скажу. И он меня как-то спросил, этот пастор, ну что, Ира, как твой муж? Как вы поживаете? Задал мне такой вопрос. Я говорю, да, нормально, хорошо поживаем. Я говорю, я больше доверяю Богу в изменении мужа. Я один раз сказала, 2 раза сказала, попросила. Если он не делает, если он как-то меня не услышал или не считает нужным услышать меня, я говорю, я больше не занимаюсь, я больше даже не прошу, я прошу Бога. Я обращаюсь к Богу в молитве, говорю, Господь, ты глава, ты руководитель, ну как-то там со своими подчиненными сам разбирайся с мужчинами. И этот пастор мне сказал, ух ты, как жестко. Почему? Потому что, во-первых, это правильно, а во-вторых, он понимает, что это женщину мужчина может проигнорировать. Посмеяться, махнуть рукой на ее просьбы. Но когда будет говорить Господь, мужчина не сможет отказать. А если откажет, то, поверьте, ему мало не покажется. Господь разберется ровно настолько, насколько это будет необходимо. Вот. Но пренебрегать женой он не даст. Он не даст. Если еще эта женщина верующая, если она еще его дочь, поверьте, у нас такой отец, дорогие сестры, что он не позволит вашему мужу вас обижать.
То есть, если все-таки муж обидел, то Бог потом начинает, как отец, очень сильно и мощно разбираться, если вы ему доверяете. Если вы, дорогие сестры, идете сами разбираться со своим мужем, тогда Бог не полезет. Он не будет разбираться. Если вы сами берете на себя ответственность менять и разбираться. Но если вы не берете на себя эту ответственность, доверяете эту ответственность Богу, поверьте моему опыту, он очень хорошо это и замечательно делает. Вы признаете, что это человек, как и вы, то есть ваш муж, он такой же человек, как и вы, наполовину состоит из достоинств и наполовину состоит из недостатков. Что же женщина пытается изменить? И давайте мы с вами прочитаем. Этот список очень большой, поэтому я постараюсь прочитать его достаточно быстро. Неразумное питание, дурные манеры, пренебрежение внешним видом, безграмотность, вспыльчивость, подавленность, невежливость, неряшливость, курение, сквернословие, алкоголь. Времяпрепровождение женщина пытается изменить мужа перед телевизором, в ванной, на диване, с друзьями, что он забывает предупреждать, например, задерживается, спешит, пренебрегает домашними обязанностями, ленив, безответственен, хвастлив, болтлив, грубый, невежлив, недостаточно мужественен, нерешителен, неразумно тратит деньги, скупой, не принимает участия в воспитании детей, не посещает церковь и много-много других недостатков. Дорогие братья, если вы у себя это увидели, поверьте, возможно, что-то есть из этого списка и у вас. Возможно, что-то есть еще то, что я не прочитала. Но, дорогие сестры, я думаю, вы со мной сейчас согласитесь, да, что все это мы пытаемся изменить. Но изменить, как я вам уже сказала, по плоти это невозможно. Для чего мы пытаемся это сделать? Первое, для своего блага, чтобы нам было комфортно. И второе, для его блага. Почему? Потому что он, во-первых, в некоторых вещах даже не видит нужды, что ему надо изменяться, но эти вещи приносят в его жизнь беду на самом деле. Почему же нам не следует пытаться изменять? Первое, это вызывает разногласия. Вызывает разногласия в семье, вызывает разногласия в отношениях. Даже если вы попытаетесь переделывать вашего мужа из лучших побуждений, как бы вы тщательно не подбирали слова или действия, да, но вы встретите сопротивление с его стороны, встретите сопротивление, возмущение, иногда даже гнев, какое-то бешенство, зверя. В зверя некоторые мужчины превращаются в такого, начинаются конфликты и споры, разногласия, и даже доходит до развода. Поэтому надо нам это, дорогие с вами сестры? Я думаю, нет. Поэтому и не будем мы даже этим и заниматься. Но мужчина хочет, чтобы его супруга для него была безопасным убежищем, где он мог бы расслабиться. То есть почему некоторые мужчины бегут из дома? Ну, иногда вот он пришел с работы, он хочет быть в безопасности дома. Почему? Потому что на работе у него есть и директор, и начальник, и коллеги, которые тоже пытаются что-то в нем исправить, подправить. Ну, а сама организация, любая организация любого предприятия, она всегда подразумевает тоже свою дисциплину и ответственность, и ему приходится выкладываться там, то дома, конечно, он хотел бы прийти, и дома уже он хотел бы быть самим собой. А тут пришел, тут еще и жена опять, второй директор, так сказать, вечерний, начинает его командовать, изменять. И, естественно, им охота вообще тогда убежать. Они бегут, ищут друзей и компании какие-то, те, которые вообще не приведут к благословениям. Ну и, соответственно, ничего хорошего из этого не выходит. Вторая причина – охлаждают чувства мужа. Если он когда-то вас полюбил, у него были большие чувства любви, то потом почему-то это охлаждается, это начинает уходить. Почему? Любая ваша попытка изменить мужа может привести к ослаблению его чувств к вам. Вам это надо? Я думаю, нет. Поэтому прекратите менять. Даже смутная догадка, что он не соответствует вашим стандартам, может охладить его отношение к вам. А в некоторых случаях и умереть совсем, то есть привести к разводу. То есть семья может умереть, отношения могут умереть. После услышанного, наверное, вы немножко расстроились. Да как же смириться с тем списком огромным, который я зачитала, и все это бесконечно терпеть до конца жизни?
На самом деле, дорогие мои, мы с вами знаем, что это терпеть-то просто и невозможно. Некоторые женщины поэтому бросают своих мужей, разводятся, потому что невозможно это терпеть. И женщина терпит год, 2, 3, 10, но потом это все терпение заканчивается. Но в каких же случаях тогда все-таки стоит попытаться изменить ситуацию? Как изменить? Это мы поговорим, возможно, в следующий раз. Как же вот преподнести мужу его недостаток? Как попытаться сделать, чтобы он услышал вас, быть услышанной? Но есть такие случаи, когда все-таки необходимо попытаться. Почему? Почему? Потому что это вообще несет уже даже урон не только жене и семье, а вообще несет урон ему. А он, как слепой, такой духовно слепой человек, ходит и даже не видит и не понимает. Я расскажу такой пример. У меня был один пастор, знакомый, да, и вот он говорил, он есть, только он живет в другой стране, он говорил, я, говорит, когда женился на своей жене, это верующие люди, хорошая семья, замечательная. Он говорит, я когда женился, то не понимал, что жена не пытается меня изменить, а пытается меня поправить там, где у меня неправильно. И он привел пример на рубашке. Вот, например, говорит, я выхожу проповедовать, а у меня рубашка, там загнулась, например, воротник там, да, нужно поправить. Кто может это сделать? Это может сделать только жена. Никакая чужая женщина не подойдет. Он говорит, я понял, что если у меня брюки будут задраны или вот рубашка неправильно лежать, чужая женщина посмотрит, она это увидит, этот недостаток, но она постесняется подойти это поправить. А жена, она подойдет и тихонечко поправит. На самом деле даже Бог ей позволяет это делать, жене. Она для этого и помощница, для мужа, чтобы его подправить. Но когда, говорит, сначала он говорит, я не понимал, я злился на свою жену, что она меня пытается мне здесь сказать, что я не прав, здесь сказать, что я не прав. А потом, говорит, Бог меня подправил и сказал, я дал тебе этого человека специально для того, чтобы она помогла тебе увидеть твои недостатки. Ведь ты ходишь как слепой и не видишь. Я дал тебе эту помощницу, а ты ее не принимаешь. И он говорит, когда до меня это дошло до моего сознания, я начал к этому по-другому относиться. И он говорит, действительно, она мне помогла исправиться там, где это было необходимо. И вот когда же в каких ситуациях мы все-таки стоит попытаться, как минимум попытаться, да, что-то подправить. Первое, когда он слеп к своим недостаткам. Вот то, что я сейчас вам привела пример. Когда муж не видит своих недостатков, он не в состоянии их распознать, и они причиняют ему серьезный ущерб. Например, то есть мы же говорим о духовности, да, о душевности. Например, это врач, который очень неприветлив со своими пациентами. Он думает, что все нормально с ним, он может покрикивать на пациентов, может на них давить как-то своим тоном, своим разговором. А жена это видит. Кто к такому врачу пойдет? Какой больной? Один раз ходит, убедится, что к нему ходить не надо. И больше не пойдет. Человек будет искать другого врача, более приветливого, более доброго, доброжелательного. А к этому не пойдет. Соответственно, он будет терять в финансах. Будет терять в финансах он будет недоволен своей жизнью, и, соответственно, будет страдать семья. И вот здесь жена, конечно, может это подправить. Но как это делать, как давать женские советы мужьям, мы поговорим позднее. Второе, когда он жесток к своим детям. Очень часто мужчины, сами пережившие жестокость в своей семье, потом начинают это практиковать в своей семье уже, в созданной. И начинают тоже жестоко относиться к своим детям. Во-первых, это очень неприемлемо. Очень неприемлемо. Почему? Потому что дети вырастут жестокими и злыми. А в них нужно тоже, как и в жену, сеять любовь и заботу. И еще и к тому и показывать им правильный пример. А если мужчина им показывает неправильный пример, конечно, женщина должна вступиться. Она мать. Если Бог не может использовать для правильного воспитания детей мужчину, тогда он будет использовать женщину, мать. Конечно, я не говорю о строгости, которая касается ответственности и дисциплины. Там, где отцы должны сказать свое веское слово, они там должны сказать. Сейчас речь не об этом. Но иногда наказание моральное, физическое какое-то, оно бывает жесткое и несправедливое по отношению к детям. Поэтому вот об этом, конечно, мать будет и должна где-то вступиться.
за своих детей. Третье. Когда есть вещи, с которыми невозможно женщине смириться. Какие-то невыносимые вещи, которые касаются конкретно жены. Или каких-то действий в доме даже, да. Например, мужчина иногда очень часто любит курить перед телевизором, дома. Он сидит такой, голова. Дети, значит, травятся, жена травится, а он такой, голова, сидит и курит. Конечно, подобные какие-то вещи, они недопустимы. Если жена просит вас, пожалуйста, уйди как минимум в ванну, а лучше на улицу, то, пожалуйста, мужчины, услышьте ее. Услышьте, потому что женщина, она потерпит, но она начнет что-то предпринимать. Некоторые вещи раздражают и очень сильно действуют вам на нервы. И ваша жизнь становится просто несчастной и невыносимой. Например, муж бьет, обращается с вами жестоко. Или когда он поступает неправильно, нечестно, коварно, жестоко по отношению к вам. Не допускайте ошибку, снижая свои стандарты, дорогие женщины. Поэтому очень часто мы живем в этой жизни, вы живем в этой жизни и не знаем, как правильно относиться к мужу. Но сегодня, как я уже сказала, мы начнем эту серию. Я не думаю, что она будет большая. Я постараюсь сделать ее небольшой, но постараюсь сделать, чтобы она была объемной. Почему это необходимо знать? Потому что, во-первых, каждая женщина, конечно, хочет, чтобы мужчина был спасен. Это во-первых. А во-вторых, через это проявится слава Божия. Когда Бог начнет менять наших мужей, Он явит свою славу. Ну а в-третьих, знаете, с таким мужчиной, который будет другой, который изменится с ним, захочется проводить свою дальнейшую жизнь. Недавно одна сестра в Господе мне спросила: Ирина Викторовна, она помладше меня, Ирина Викторовна, а как ваш муж? Она знала того мужа, который был 20 лет назад. Как ваш муж? И я ей сказала коротко: такой муж, какой у меня сегодня, с таким мне хочется жить. И такой муж мне нужен самой. Вот это тот плод, та слава Божья. Кто знает моего мужа, вы знаете, какой он был, какой он стал. А те, кто не знают, коротко, как я уже сказала, это совершенно другой человек. И только благодаря Богу и благодаря тому, что я не стала менять своего мужа, я стала меняться сама. И я думаю, в следующий раз мы продолжим. В чем же должны мы, женщины, мы, жены, должны меняться? И я помолюсь. Дорогой Господь, я благодарю Тебя, Господь, за тех женщин, за тех сестер, которые слушают меня. Господи, дай им силы, во-первых, осознать, понять, в чем они нуждаются, что они должны делать и что они должны менять в себе, а не в муже. Это во-первых. Во-вторых, Господь, дай нам силы меняться, молиться и соответствовать тому образу, который Ты предопределил в Библии. Дай нам, Господь, во имя Иисуса Христа учить других. Возможно, у некоторых женщин и нету мужей, и они и не планируют их иметь. Но дай им понимание, мудрости и разумение наставлять и учить кого-то другого. То есть донести эту информацию, которую я сегодня озвучила, до своих родственников, до своих сестер, до своих племянниц, например, где есть женщины молодые, неопытные, которые не понимают, как вести себя с мужем. Поэтому, Господь, благослови старец, которые бабушки уже, которые были мужья и которые, возможно, не делали эти вещи. Дай им желание в этом покаяться перед Тобой, чтобы закрыть те двери, которые следуют в эти двери. И тоже учить своих взрослых дочерей. Спасибо Тебе, Господи. Спасибо Тебе, Отец, за то, что Ты нас учишь, меняешь и, самое главное, помогаешь нам меняться. Я славлю Тебя, Господь, хвалю Тебя, благодарю Тебя. И я молилась во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь, дорогие. Я еще раз повторюсь и скажу, те, которые женщины и сестры замужние, пожалуйста, дорогие мои, берите на вооружение и применяйте. По собственному опыту скажу, все работает. Все, чему я вас учу, я это прошла все сама, все работает. А тех, у кого нету еще мужей, но они планируют их завести, берите на вооружение. Это все вам пригодится в будущем. Сегодня, возможно, вам это практиковать не на ком, но придет, возможно, тот день, когда вы
будете это использовать. А те, которые не планируют иметь мужей, дорогие мои сестры, пожалуйста, передавайте тем людям эти знания, у которых уже есть семьи. Пусть Господь вас благословит.